производители и 30 выставляется на тендер на внешних. У нас это работает ровно все в обратную сторону. Поэтому мне кажется, что это, на этот вопрос надо обратить внимание, и он нам даст второе движение. Почему? Потому что если мы решим этот вопрос, ну если вы посмотрите, сколько сегодня предприятий малых, малого, особенно малого и среднего бизнеса, да, находится в плачевном состоянии. Почему? Потому что у них, а, нет кредитов, нет оборотки, нет залогов и нет заказов, правильно? Тем не менее, мы покупаем там, ну, простые вещи, вата, бинт, там, чашки и все остальное. Это что так кажется. Это огромный объем денег, который закупается, скажем, государственными, ну, государство потребляет, это и закупает. Следовательно, эти деньги, которые мы тратим. А эти предприятия в этот момент стоят. А почему они стоят? Они не могут конкурировать. По одной причине, у них не хватает оборотки, они не могут пробиться на эти госзаказы и не им ничего заложить, они не могут пройти эту процедуру. Так вот, наша с вами задача к тому, чтобы это привести в какое-то состояние, чтобы это было как закон, чтобы было понятно, например, я не говорю, что там сегодня надо сделать там 70%, ну, понятно, что это, наверное, будет тяжело и неудобно, но давайте начнем там с 20%, с 15%, с 30%. Но если мы начнем эту тенденцию, то за года 2-3-4, там, мы точно дойдем до этих же 70%. Я могу навести пример, что вот, например, Россия, наши соседи, они с 2014 года провели этот закон и уже поставили 15%. То есть практически для местных и производителей и региональных они поставили, что в госзакупках обязательно должно присутствовать 15% местного производителя, который будет производить, и он обязан поставлять этот товар. Оно ну, вроде кажется, такой вопрос мелочный, о чем мы говорим. Это не мелочный вопрос, это серьезнейший вопрос. Почему? Потому что мы, если решим, если мы проведем в законе с вами такой вопрос, который будет стоять, что государство обязано закупать, любой чиновник, который будет сидеть на этой доле, он может нарушить. Но он будет понимать, что у него есть ответственность юридическая и уголовная. И я считаю, что если мы решим эту проблему, то мы решим существенно большой вопрос. Потому что у нас снимет сразу много вопроса. А следовательно, что мы получим? Если будет закон, если будет право, тогда банки будут иметь понимать, что малый и средний бизнес имеет работу, имеет определенный заказ, следовательно, его можно кредитовать, так или нет? А если его можно кредитовать, значит, тогда можно брать под что? Под гарантию контракта государства. Ну, покажите мне, кто сейчас малого и среднего бизнеса может, имеет достаточно залогов для того, чтобы пойти и получить в банке кредит. Прийти и принести залог банку что-то дать. Нечего дать, правильно? Потому что, ну, особо, как правило, ну, скажем, ему и так тяжело, и мне. А если мы будем иметь этот закон, если в этом законе будет прописано, что украинский производитель обязан покупать, ну, его должны товар покупать там порядка 70%, как в Японии или в Америке, тогда он может прийти в банк и положить в залог, скажем, этот контракт, и это для него уже будет какой-то документ и будет стимул, на котором он будет работать. Второе. Банк будет понимать, что есть заказчик, Є клієнт, який буде покупати, він спокійно до кредит, тому що треба гроші. Пропонують змінити законодавство і самі підприємці, але з урахуванням особливостей саме їх діяльності. Навряд чи зміна у системі держзакупівель суттєво вплине на сферу послуг. У нас є проєкт закону у ремеслістві. Якщо б це проєкт закону пройшов у Верховному Соєті. В течение двух лет местный бюджет и пенсионный фонд пополнился бы ровно в два раза. Это по расчетам только с парикмахерской сферы. Всего к ремеслу мы отнесли 70 видов работ и специальностей в Украине, в которых работает порядка 4 миллионов людей. Если государству это будет интересно, все наработано, все есть, все предельно просто. <свят> есть этому абсолютно четкие экономические обоснования, есть абсолютно четкие э, человеческие обоснования. Э, у ремесленного предприятия средства производства принадлежат мастеру. Это ключевой принцип экономический. Если таксист возит на своем автомобиле, это его автомобиль. Если парикмахер стрижет своими ножницами, это его ножницы. Кроме этого, мастер отвечает за свое образование. Это тоже затраты. Отвечает за свою форму, за какие-то расходные материалы э, в работе. И потому то, что получает мастер на ремесленном предприятии, это его доход, это не заработная плата. Это ключевой принцип нашего предложения. Как только государство поймет, что тот процент свалового оборота, который получает швия, парикмахер, водитель, Э, гравер и так далее и так далее э, 70 видов работ есть не его заработная плата а этот доход ремесленника если это обложить от 9 до 15 процентов как э, подоходный налог на доход э, с граждан э, я вам гарантирую при 12 процентах э, есв для парикмахерской отрасли и 5 процентов с оборота который сейчас существует это увеличение рабочих мест по Украине на 200 тысяч в течение двух лет. Это доход в местный бюджет увеличивается, потому что легализуется валовый оборот. Это работодателю выгодно, потому что с мастером можно заключать трудовые отношения и платить ему белую заработную плату. Вот тот процент, который сегодня существует фактически, и работодатель будет спокоен, и мастер будет спокоен. Буде укрупнення, тому що штукрупнення це очень важливо, це улучення качества. Зараз на Донеччині діє більше 27 тисяч малих та середніх підприємств. А потенційно ця цифра може бути в рази більшою. Головне завдання цієї сфери економіки не отримання великих прибутків або завоювання ринків збуту. Цей сектор економіки забезпечує соціальний захист населення. Саме тут може бути створена найбільша кількість робочих місць. Что особенно характерно для этой отрасли, она не склонна к монополизации. То есть, по сути дела, этот сегмент может так и оставаться долгое время субъектом, то есть сегментом, в котором действуют именно малые предприятия, малые субъекты экономической деятельности. То есть любой человек, освоивший парикмахерское мастерство, может попытаться открыть свой салон и оказывать там услуги, и уже благодаря этому он сможет прокормить себя и свою семью. За такою формулою працює 90% малого та середнього бізнесу. Зараз розробляється багато програм, що спрямовані сприяти його розвитку. Враховується і досвід інших країн. Помимо того, що у нас сьогодні розроблена по оценку спеціалістів з Інституту економіки академії наук, одна з прогресивних стратегій по розвитку і поддержки малого та середнього бізнесу з привлеченням наших колег із Германії. из Великобритании. Из, исходя из того, что мы 136 человек, руководители бизнес различных организаций, предприятий, я подчеркиваю, малого и среднего бизнеса, не Азовсталь, не Шахта Засядька, подчеркиваю, а малого и среднего бизнеса, мы обучили по программе э, правительства ФРГ, непосредственно Министерства экономики. Они прошли сегодня стажировку, порядка 62 человек. И мы продолжаем набор. Якщо вдасться взяти кращий досвід та грамотно адаптувати його в українських реаліях, то це стане серйозним поштовхом не тільки для розвитку малого та середнього бізнесу. Це створить більш комфортні умови життя для українців. Ринку потрібно, потрібно правильне регулювання. Але я вам відкрию секрет: в Європі немає регулювання парикмахерської отраслі на європейському континенті. В Германии есть свои вопросы, там есть ремесленная палата. Во Франции есть свои. Во Франции, например, нельзя открыть парикмахерский салон, если уже на количество живущих на 400 жителей, включая детей и стариков, есть одно парикмахерское кресло. Муниципалитет не откроет. Покажут, где, белые, где белизна, пожалуйста, вот территория Парижа, открывай. Ты только можешь ждать, когда закроется и войти на в помещение, которое там уже существует. В Швеции, например, шведское государство диплом, который выдают частные школы, нелицензированные страной, признало как второй государственный, попросила организацию, которая объединяет частные школы, просто подавать реестр, кто получил этот диплом. По сути, ведут реестр. И в Швеции два государственных диплома: государственный и рыночный, который признан государством. Если Лучший опыт европейский можно будет собрать в Украине. Я вам гарантирую, это будет первая страна с идеальным регулированием этой отрасли. Вот тут Европа нам может помочь. И повод регулирования в умных руках действительно принесет огромный колоссальный плюс государству, работодателю, мастеру и клиенту. Якби не розвивалося події у майбутньому, малий та середній бізнес буде виконувати свою головну функцію забезпечувати робочими місцями все більше людей, а значить, і знімати соціальну напругу у суспільстві. Звичайно, ніхто в Україні серйозно навіть не замислюється над відмовою від важкої промисловості. Це той фундамент, на якому ми стоїмо зараз, але забезпечити всіх роботою великі підприємства вже не може, і майбутнє за малим та середнім бізнесом. За більше ніж 20 років незалежності в Україні сформувався новий клас приватні підприємці, які можливо краще за всіх розуміють, що значить бути незалежним. І хоча зараз здається їм це не просто – кидати власної справи, ніхто не збирається, і керівництво країни вже потроху починає розуміти, що до малого та середнього бізнесу треба ставитися настільки ж серйозно, як і до промисловості, бо без цього сектора економіки в Україні просто не вижити.